Привет, друзья! Сейчас покажу, как сделать из упса от компьютера рабочую станцию для зарядки гаджетов, запитать интернет или просто служил как инвертор, при этом, чтобы бесперебойник не выключался. Показываю сейчас на примере модель бесперебойника PowerCom VAR 600A, но думаю, сильно к модели не нужно привязываться, так как они внутри очень между собой похожи. Из упса под аккумулятор вывел кабеля наружу, так как пришлось поставить аккумулятор на 7 ампер-часов. Родной АКБ по габаритам был немножко меньше, но зато хорошо, что плюс увеличилась емкость. Ну и вывел еще удлинитель. Можно было просто прикрепить на корпус, но сделал как сделал. Вот, и практически можно сказать, все сделано и все работает. Ну аж если вам такого будет не хватать, можно поставить и автомобильный аккумулятор, только нужно будет уже в корпус врезать вентилятор и обзавестись дополнительно зарядным устройством, так как упс автомобильный аккумулятор зарядить не сможет. Да, оно-то работает, но здесь есть некоторые нюансы. Показываю на своей практике. Если я подключаю к бесперебойнику только два адаптера от роутера и модема, суммарно потребляю до 7 Вт, бесперебойник в это время не видит нагрузки и примерно через 5 минут отключается, даже не подавая никаких сигналов. Если дать чуть большую нагрузку, например вставить адаптер чуть мощнее, тогда упс уже видит нагрузку и работает, но отключается по запрограммированному времени, ровно через 20 минут. Это означает, что бесперебойник работает в режиме Green Mode. Чтобы обойти этот режим таймер отключения, не нужно отпаивать и удалять резистор R15, который находится на плате. Здесь есть два варианта. Первый. Нужно всего-навсего правильно включить бесперебойник. Чтобы режим Green Mode не включался, делаем так. При включении блока нужно нажать на кнопку и придерживать около 5 секунд. Произойдет сначала длинный сигнал, потом произойдет два еще коротких сигнала. И аж тогда отпускаете кнопку. Второй вариант. Можно поставить перемечку. Вот два контакта, рядом написано JPEG 2 NLSD. Если между собой замкнули, про таймер можно забыть. Все просто и доступно, даже не нужно никаких паяльников. Вот такими двумя методами отключается таймер. Все легко и просто. Но это еще не все. Итак, упс работает хорошо, не выключается, только работает он не сильно долго. Здесь есть еще одна проблемка. Когда аккумулятор садится до 12 вольт, происходит отключение блока. Это установлен порог по умолчанию с завода, при котором упс отключается. Чтобы изменить этот порог, здесь на плате есть регулировочный резистор. Нужно его закрутить по часовой стрелке до конца, то есть на максимум. Тогда минимальный порог отключения произойдет, когда на аккумуляторе будет 11,4 вольта, что по времени упс будет работать еще дольше. Засекал по времени. В моем случае аккумулятор заряжен, отмечу, около 13 вольт. Выключил два адаптера от роутера и модема через вольтметр. Бесперебойника с этим аккумулятором на 7 ампер-часов хватило беспрерывной работы на 2 часа. И это потому, что аккумулятор не полностью заряжен, но как-то так. Я думаю, если вам нужно будет еще больше времени, то подключать надо аккумулятор мощнее. Но имейте в виду, тут уже обязательно на корпус нужно поставить вентилятор для охлаждения. Я вентилятор не поставил, так как еще не знаю, буду ли ставить сюда большой аккумулятор или нет. Таким методом можно напрямую подключить к автомобилю. Будет служить как инвертор. Правда, стоит ли оно этого, это уже другой вопрос. Насчет пикалки. Кому не надо, ее можно приглушить, засверлив прямо в пищалку винтик. Будет тише работать. Или просто удалить. Мне, например, она нужна. Если видео для вас было полезно, ставим лайки, делимся в соцсетях с друзьями. Вы были на канале Чудо Обзор. На этом точка. Всем пока.